Поставим кулак на нижнюю челюсть в область подбородка и постараемся подвигать вперед и назад, оказывая сопротивление подбородку. Прихватить зубами лучше деревянную палочку. Сильно сжать челюсти, не перекусывая палочку. Удерживаем палочку 3-4 минуты. Приоткрыв рот, сделайте 10 круговых движений нижней челюстью, вначале по часовой, а потом против часовой стрелки. Высунуть язык максимально вперед и попробуйте достать кончиком языка до подбородка. Удерживаем язык в таком положении несколько секунд. Повтор упражнения 10 раз.